19 апреля в администрации прошло очередное заседание Комитета по жилищно-коммунальной политике, строительству, транспорту и дорожному хозяйству. Первым вопросом представитель управления городского хозяйства доложил депутатам о ходе механизированной уборки и поддержании в нормативном состоянии асфальтового покрытия улично-дорожной сети. Прозвучала информация о количестве уборщиков и задействованной техники. Сообщалось, что начиная с 23 марта с улиц города убрано 499 тонн смета. Ведется расчистка ливневой канализации. В соответствии с перечнем всего 98 объектов. Депутат Михаил Розенков запросил у УГХ график очистки ливневой канализации с тем, чтобы иметь возможность лично наблюдать за ходом работ. Вы говорите о том, что ведется сейчас очистка колодцев и ливневой канализации в настоящий момент производится. Скажите, есть на сегодняшний день прямо адреса, куда можно было бы съездить и посмотреть, каким образом реализовываются эти работы? Может быть, случилось, ни разу не видел, как чистят колодцы ливневой канализации. Вот ни разу не видел. Также народный избранник высказался за смену формулировки рассматриваемого вопроса о поддержании нормативного состояния дорог. У нас звучит как о ходе механизированной уборки территории города Коврова и поддержании нормативного состояния асфальтового покрытия улично-дорожной сети. Поддержание – это когда что-то хорошее существует, и мы предпринимаем работу, реализовываем для того, чтобы это оставалось по-прежнему хорошим. Разве можно говорить о том, что у нас дорожная сеть в нормативном состоянии вся, а мы занимаемся поддержанием ее, значит, в этом самом нормативном? Понимаете вопрос? Может быть, надо говорить о приведении в нормативное состояние? Приведение – это процесс, работы, которой вы сейчас занимаетесь. Депутат также поинтересовался, имеется ли список дорог, которые нуждаются в ремонте. Заместитель главы города по ЖКХ Амангельды Куандыков ответил, что представители администрации как раз проводят инспекцию дорог с тем, чтобы выявить недостатки и привлечь подрядчиков, несущих гарантийные обязательства к их ремонту. Как отметил заместитель начальника управления городского хозяйства Александр Королев, чтобы отремонтировать все дороги города, необходимо больше средств, чем выделено в этом году. Поэтому ремонтируются в первую очередь те трассы, где эти работы по ряду критериев наиболее востребованы. Председатель Совета Анатолий Зотов отметил, что есть системные проблемы. Например, после укладки асфальта тот на стыках полос через некоторое время начинает разрушаться. Хотя, наблюдая за дорогами в Москве и Владимире, он подобного не замечал. Новый асфальт кладут наши подрядные организации. Вроде бы контролируют. Но стыковка двух полос, которые делают асфальтовый плач, не делается нормально. В итоге на асфальт, который в прошлом году положили, является по-разному, а завтра на этом месте расставят яму. Каким образом вы в текущем году устраните этот недостаток? Вот я слушаю, потом еще не слушаю. Пожалуйста. То есть, где расходится стык, швы? Сходится стык. Где сходится стык двух полос. Как он мог быть сделан нормативный? Как делает у нас? Реально, как у нас делают. Реально, как у нас проливают мастик, его заделывают. Но это потому, что это выкрашивание, это не образование ям. Есть такие понятия, как шелушение асфальта, выкрашивание, образование выбоин ям. И каждый... Евгений Владимирович, вы эти время считаете, у нас есть проблема. Вот этот стык не сделан как полагается. Его делает как удобно подрядчик. Председатель Совета выразил мнение, что подрядчики не выполняют работы добросовестно, нарушают их регламент.